Здравствуйте. Здравствуйте. Ребята, какое у вас настроение? Хорошее. Мирон, какое у тебя? Хорошее. Леша, какое у тебя настроение? Доброе. Милана, а у тебя? Хорошее, доброе, веселое, правда? Ребята, мы с вами отправимся в путешествие. Для этого отгадаем загадку. Белки в нем живут и волки. Были у нас тут дубы и елки. Высоченны до небес. Называют их... Правильно, мы отправимся в лес к нашим друзьям-гномам. За направляющим направо. В обход по залу шагом марш. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручки вверх подняли, руки. Ладошка смотрит на ладошку. На ладошку идем. Спинки ровненькие, красивые. Смотрит вперед, не подносит. Обычная ходьба. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручки поставили на пояс. Идем на внешней стороне стопы. Фиксируем, красиво. Обычная ходьба. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А сейчас вверх змейкой. Обычным шагом марш. Раз, два, три. Вперед султанчик по ходу. Ленивые творческие зрения. Ручки опустили.
поднимайся. Ребята, смотрите. Здесь новое прислали письмо. Давайте посмотрим, что же в этом письме написано. Гномы спрашивают: ребята, а зачем же вы занимаетесь физкультурой? Сильно. Совершенно верно. Быстро. Совершенно верно. Ребята, так давайте покажем нашим гномам, какие мы ловкие, сильные и умелые. И сейчас пройдем испытание. Упражнение начинай. Один ответ. Мы команда, мы команда, мы команда, мы команда. Если рядом друзья. Остановились дети, давайте сейчас поменяем охотников. Сейчас охотников будет Лена, опять
елки, зайчики и опорки. А сейчас собрали квадратики. Принесли ко мне. Да, они вам сказали. Шагом марш. Я пожалуйста, ребята, сейчас садимся на порядок. Если в кружок собираются, ежики ручки забираются. Берем мяч. Взяли ручки. Ежика. Взяли ручки. Перо не толкаем. Перо аккуратно. Сели ровненько. Ежик. Ежик, ежик, ты колючий, покатайся между ручек. Мячики катаются, сбиваются. Правильно. Ветки стараются, мячики не катаются. Вдруг он быстро на ладошку нажал. Посмотри-ка, янки стали, а ладошки не устали. Ежик на крючок забрался, там немного покатался, вниз спустился налегке, вверх поднялся по руке. Так вверх-вниз он покатался и на другую ручку перебрался. Катаем вверх и вниз. Спрячем ежик в ладошечку и в груди прижмем немножко. Ежик по кругу катается, грудка наша занимается. Катаем ежик. Мы ходили, мы скакали, ножки наши так устали. Покатаем ежик по ножкам. По одной и по второй. Молодцы, все вы сделали красиво. Скажешь, ежик? Спасибо! Вам понравилось? Да! Давайте еще раз. Так, взяли ежик в ручки. Ежик, ты колючий, покатайся между ручек. Ежик катается, ладошки улыбаются. Вдруг он быстро побежал, на ладошку нажал. Посмотри-ка, ягоды стали, а ладошки не устали. Ежик на крючок забрался, там немного покатался, вниз спустился по руке, вверх поднялся налегке. Так вверх-вниз он покатался и на другую ручку перебрался. И в груди прижмем немножко. Ежик по кругу катается, грудка наша согревается. Мы ходили, мы скакали, наши ножки так устали. Покатаем ежик по ножке. По одной. Ножки прямо есть. Молодцы! Все вы сделали красиво. Скажем спасибо! Сейчас дети по-разному возвращаются в детский сад. Пойдем с свадебным ежиком. Не бросаем обратно. И за Аней в обход по залу шагом марш.
Я думаю, мы сегодня доказали нашему гному, что мы сильные, смелые и спортивные ребята. Правда? Да. А сейчас нам пора возвращаться. Спасибо, до свидания. Брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Только дружбу крепкую не разлить водой.